shared with you there are 7 characteristics of a martyr. Я говорил вам про 7 характеристик мученика. And in the last lesson, we saw the first characteristics. В прошлый раз мы посмотрели на первую характеристику, That the martyr needs to have boldness. что мученику необходимо иметь смелость. And at the time of martyrdom, И во время мученической смерти, even at the time of persecution, даже во время гонения, where that persecution leads towards martyrdom, когда это гонение ведет к мученичеству, in the face of great persecution, перед лицом огромного гонения, no matter how much the martyr to be is tortured or persecuted, как бы сильно мученика не пытали или не гнали, the believer is strong and bold like a lion. верующий силен и смел, как лев. This is the first point that we saw. Это первый пункт, который мы осмотрели. Let's look at point number 2. Давайте посмотрим на второй пункт. The second characteristics that a martyr needs to possess Вторая характеристика, которая должна быть у мученика, is an unwavering trust in God's ability to protect. непоколебимое упование на Божью способность защищать. Now look at the first sentence again. Посмотрите еще раз на первое предложение. Not just trust in God's ability to protect you, Не просто упование на Божью способность защитить вас. it is an unwavering trust. Непоколебимое упование. So your faith and your trust in God does not waver. Так что ваша вера и ваше упование на Бога не колеблются. The second characteristic is an unwavering trust in God's ability to protect you. Вторая характеристика – непоколебимое упование на способность Бога защитить вас. So in order to have that kind of faith, Для того, чтобы иметь такую веру, in order to have that kind of a trust, для того, чтобы было такое упование, now in good times you need to build your faith. теперь в хорошее время вам нужно назидать вашу веру. You need to learn to trust God from now itself, even for small things. Вам нужно научиться доверять Богу с этого момента, даже в мелочах. Although you may have the means to get the things that you want, Даже если у вас, возможно, есть средства, чтобы получить то, чего вы хотите, learn to put all your trust in the living God. научитесь возлагать все ваше упование на живого Бога. Let me trust God to provide for all my needs. Я буду уповать на Бога, что Он восполнит все мои нужды. Instead of immediately using your money to buy things, Вместо того, чтобы сразу же использовать деньги, чтобы приобретать вещи, stop it. прекратите это. Keep on praying and asking God to provide. Продолжайте молиться и просить Бога обеспечить. In this way, you will begin to build your trust and your faith in God. Так вы будете назидать вашу веру и ваше упование на Бога. You know, when I got my call to the ministry, Когда я получил призвание к служению, I was 17 years old at that time. в это время мне было 17 лет. Just 6 months after I got saved. Через 6 месяцев после того, как я принял спасение. And I don't know anything about the Bible. И я ничего не знал о Библии. I just started going to church. Я только начал ходить в церковь. And I didn't know anything deep about the Bible or the church or the doctrines. И я ничего не знал глубокого ни о Библии, ни о церкви, ни о учениях. But I got a real call from God. Но я получил настоящее призвание от Бога. I told my church pastor. И я сказал пастору своей церкви. He was so happy. Он был очень рад, And he encouraged me to go to a Bible school. и он вдохновлял меня пойти в библейскую школу. And then he helped me to enroll in the school. И затем он мне помог поступить в библейскую школу. It's a 4 years of theological education. Это 4-летнее теологическое образование. So I happily joined the college. И я с радостью пошел в колледж. And the first 3 months went joyfully. Первые 3 месяца пролетели весело. And what did I learn? Чему я научился? Nothing deep theology. Никакой глубокой теологии. All first year students must learn about basic things. В первые годы студенты должны изучать простые вещи. Basic things like about the life of Christ. Простые вещи, как о жизни Христа, Old Testament theology, New Testament theology. теология Ветхого Завета, теология Нового Завета. So the first 3 months flew away very fast. Первые 3 месяца пролетели очень быстро. Now came the second semester. Наступил второй семестр. So I had no money to register for the second semester У меня не было денег, чтобы зарегистрироваться на второй семестр, because my father refused to sponsor my education. так как мой отец отказался платить за мое образование. He was very mad. Он очень разозлился.
because I was planning to study medicine. так как я планировал изучать медицину. So then now I told them I'm going to become a priest. А теперь я сказал ему, что я стану священником. Becoming a Christian itself, I brought bad name to my family. Само то, что я стал христианином, опозорило мою семью. Now I'm bringing more shame to the family by telling them that I'm going to become a priest. Теперь я приносил еще больше позора тем, что говорил, что стану священником. My father was extremely mad Мой отец очень разозлился, and he refused to give me a single paisa. и он отказался давать мне деньги. So I had no money. Так что у меня не было денег. And so I prayed, И я молился. Lord, if you want me to continue to study, Господь, если ты хочешь, чтобы я продолжал обучение, you must provide. ты должен обеспечить. So send some sponsor. Пошли какого-нибудь спонсора. Because in the Bible college where I was studying, Так как в моем библейском колледже some students, they get sponsorship. некоторые студенты получали спонсорскую поддержку. Even our church had some scholarship. Даже наша церковь платила несколько стипендий. They give 2 scholarships every year to needy students. Они платили 2 стипендии каждый год нуждающимся студентам. And they had already given away the 2 scholarship. И они уже отдали эти 2 стипендии, So I was not in the name list. и я не был в этом списке. So I prayed so ardently. Я горячо молился, It was the last day of the registration. и это был последний день регистрации. So I went to the theological college. Я пошел в теологический колледж, I took all the registration form. взял бланки регистрации, So I went outside and sat on the steps. вышел и сел на ступеньки. So I prayed, И я молился: Lord Jesus, Господь Иисус, if you want me to continue, если ты хочешь, чтобы я продолжал, today is the last day of the registration. сегодня последний день регистрации. By 5 p.m. I must register. К 5 вечера я должен зарегистрироваться. So please send the sponsor. Пожалуйста, пошли спонсора. If nobody comes by 5 p.m., Если никто не придет к 5 вечера, I will take it as a sign that you don't want me to study. я приму это как знак, что ты не хочешь, чтобы я учился. You know, the Bible says, Библия говорит: when you pray, believe that you have received. когда вы молитесь, верите, что получили. So I put that scripture to practice. И я практиковал это местописание. When I pray for sponsor, now I must believe the sponsor will come. Я помолился за спонсора, теперь я должен верить, что спонсор придет. So if the sponsor is going to come, И если спонсор придет, what should you do? что мне делать? You should wait for the sponsor, Нужно ждать спонсора. right? Верно? So after praying this prayer, Когда я так помолился, I sat on the steps я сел на ступеньках and waited for the sponsor to come. и ждал, когда придет спонсор. 9 o'clock became 10 o'clock. 9 часов, 10 часов, 10 became 11. 10, 11 And часов. by the time it was increasing, Время шло, so was the scorching sun. и поднималось палящее солнце. Intensity also increased. Напряженность также возрастала. 11 became 12. 12 часов. And all my other friends were running here and there registering. Мои остальные друзья приходили и регистрировались. So they asked me, what are you doing here? И спрашивали, что ты тут делаешь? Aren't you registering? Почему не регистрируешься? I showed them my form. You see, I already have the form. Я показал бланки, вот у меня есть бланки. Why are you sitting here? They asked me. Почему ты здесь сидишь? I said, I'm waiting for my sponsor. Я сказал, жду спонсора. Who is your sponsor? Кто твой спонсор? I don't know. Я не знаю. Then who are you waiting for? Тогда кого ты ждешь? Someone is coming, I said. Кто-то придет, сказал я. So they just laughed and they walked away. Они посмеялись и ушли. And now 12 became 1. Наступил час дня. And now I could hear some lion roaring. И я услышал, как рычит лев. It was coming from nowhere else except from my stomach. И этот звук исходил из моего желудка. It was growling so loud, I thought everybody beside me can hear that. Он бурчал так громко, что я думал, что все вокруг могут его слышать. But I have no money to go and have lunch. Но у меня не было денег на обед. My pocket was totally empty. Карманы были пусты. So I was so hungry. Я был так голоден. And the only thing I can do is to go and drink some water. Все, что я мог сделать, пойти и попить воды. And I was also afraid to go and drink water. И я боялся уходить пить воду. What if within the 5 minutes time the sponsor came А что, если за 5 минут придет спонсор, and they will find that there was nobody sitting there? и никого здесь не увидит? So I was afraid to go. Так что я боялся уходить. And I was controlling my hunger. Я контролировал свой голод. But how long can you control? Но как долго вы можете его контролировать? This time no more lion, but a dinosaur was roaring. Теперь рычал не лев, но динозавр. So I prayed,
И я помолился. Lord, I'm going to go to the toilet to drink water. Господь, я пойду попью воды, During that 5-minute break, и за этот перерыв в 5 минут please stop that sponsor from coming не дай этому спонсору прийти, until I return back. Now, пока я не вернусь. I was praying all this in very childlike faith. И я молился об этом с детской верой. I quickly ran to the toilet, Я быстро побежал в туалет, filled my stomach like a camel, наполнил желудок как верблюд and then ran back to the spot where I was seated. и побежал назад на то место, где я сидел. And I told the Lord, Я сказал: now I've come, Lord. Господь, я вернулся, Now send that sponsor. посылай спонсора. I was waiting. И я ждал. 1 o'clock became 2 o'clock. 2 часа, 2 o'clock became 3 o'clock. 3 часа. Now instead of a dinosaur and a lion roaring, Теперь уже не лев и не динозавры рычали. my bladder was about to burst. Разрывался мой мочевой пузырь. Now I need to go to the toilet. И мне нужно идти в туалет. Again, I was afraid to go. Я снова боялся пойти. Because what if the sponsor come? А что, если спонсор придет? So again I prayed, Я помолился. Lord, no, I can control hunger. Господь, я могу контролировать голод, I cannot control my bladder. но не могу контролировать мочевой пузырь. So Lord, I need to go to the toilet. Господь, мне нужно в туалет. Please stop the sponsor from coming. Господь, не дай спонсору прийти. I'll be back in 5 minutes, Lord. Я вернусь через 5 минут. So I quickly dashed to the toilet Я быстро побежал в туалет, and then came back again. вернулся, So I came and sat. пришел, сел. So I was waiting. Я ждал. 3 o'clock became 4 o'clock. 4 часа. So when it became 4 o'clock, Когда наступило 4 часа, so by now I was losing hope. я уже терял надежду. Okay, that's it. No sponsor is coming. Хорошо, спонсор не приходит. 9 o'clock in the morning till 4 o'clock in the afternoon, I was seated in the same spot. С 9 утра до 4 вечера я сидел на одном месте. Nobody came. Никто не пришел. 4 o'clock became 4:30. 4:30. Nobody came. Никто не пришел. So now the registration is about to close. Регистрация вот-вот закончится. Even the registrar came out and looked at me and said, Регистратор вышла, посмотрела и сказала: why you still have not registered? почему не регистрируешься? Aren't you going to study? Учиться собираешься? So I told madam, I'm waiting for my sponsor. Я сказал: мадам, я жду спонсора. And she reminded me, Она напомнила мне: don't forget 5 o'clock office will close. не забывай, в 5 офис закроется. I said, all right, madam, my sponsor will come before that. Я сказал: хорошо, мадам, мой спонсор придет до этого. Even at that moment, I was making a faith declaration. И в этот момент я делал утверждение веры. 4:45, 4:45. nobody came. Никто не пришел. So I thought, okay, that's the end. И я подумал: ну все, Let me get up and go back home. встану и пойду домой. I stood up, Встал, then a thought came to my mind. и мне в разум пришла мысль. From 9 o'clock up to 4:45, I'd waited. Я ждал с 9 до 4:45. That's 15 minutes more time. Осталось 15 минут. Because I told the Lord 5 o'clock. Так как я сказал Господу в 5 часов. So why not wait for another 15 minutes? Почему бы не подождать еще 15 минут? So I sat down. Я сел. At 4:45, 4:45. college principal came out. Вышел директор колледжа. I didn't realize I was sitting directly in front of the principal's office. Я не знал, что сижу прямо напротив офиса директора. He walked past by me, Он прошел мимо меня asked me, и спросил: son, сынок, what are you doing here? что ты тут делаешь? I said, sir, I'm waiting for my sponsor. Я сказал: я жду своего спонсора. So he just quietly went to the toilet Он прошел в туалет, and then he came back. вернулся, He walked past by me прошел мимо меня and he asked me, и спросил: so your sponsor still has not come? твой спонсор еще не пришел? I said, no, sir. Я сказал: нет, сэр. And he went to his office. Он пошел в свой офис. At 4:55, В 4:55 still nobody came. все еще никто не пришел. So I said, okay, that's it. Я сказал: ну все, Goodbye to my theological studies. прощай мое теологическое образование. At 4:55, В 4:55 the principal came out директор вышел, and he called me into his office. позвал в свой офис He told me, и сказал: from 9 o'clock in the morning, I've been watching you. я смотрел на тебя с 9 утра. Been sitting there. Ты сидел там? Tell me what's your problem. Какая у тебя проблема? So I told the whole story to the principal. Я рассказал всю историю директору. The principal looked at me and he said, Директор посмотрел и сказал: okay, go and register. иди регистрируйся. I said, sir, Сэр, the sponsor has not come. спонсор не пришел. He said, Он сказал: I am your sponsor. я твой спонсор. So I was so happy. Я был так рад. But that day I learned,
Но в тот день я научился. God taught me to trust Him, Бог научил меня доверять Ему, not to trust on my own ability. не уповать на свои способности. I could have opened my mouth and made my needs known to anybody, Я мог бы открыть свой рот и рассказать всем о своей нужде. but the Lord taught me to trust Him. Но Господь научил меня доверять Ему. And during the 6 months that I was in the Bible college, И за 6 месяцев, которые я провел в библейском колледже, because after the 6 months, the Lord told me, you don't need to study anymore, come out. потому что через 6 месяцев Господь сказал мне, тебе не нужно больше учиться, выходи. So I was wondering why the Lord asked me to come out. Я размышлял, почему Господь сказал выходить? Because it's 4 years of theological study. Потому что это 4-летнее теологическое образование, So it's incomplete. и оно не полное. And the Lord never answered that question. Господь так и не ответил на этот вопрос. But over this last 37 years, when I look back, Но за последние 37 лет, когда я оглядываюсь назад, what the Lord taught me in 6 months, но то, чему Господь научил меня за 6 месяцев, not what I studied from the textbook. это не то, чему я учился из учебников. The Lord was directly teaching me Господь напрямую учил меня to trust Him for all my needs and уповать на Него во всех моих нуждах. because for all my future ministry. И во всем моем будущем служении, When I'm going to walk in the Himalayan mountains, когда я пойду в Гималаи, when I'm walking in Tibet and Nepal, пойду в Тибет и Непал, nobody is going to come and give me food to eat. никто не придет и не даст мне еду. So I need to pray and trust God. Так что мне нужно молиться и уповать на Бога. So that experience taught me to have an unwavering faith and trust in God. Это переживание научило меня непоколебимой вере и упованию на Бога. This is what is now the second characteristics that is required of a martyr. И это вторая характеристика, которая требуется от мученика. Unwavering trust in God's ability to protect you. Непоколебимое упование на Божью способность защитить вас. Let us consider several examples. Давайте посмотрим несколько примеров. Firstly, let's look at the 3 Hebrew young men. Сначала давайте посмотрим на 3 еврейских юношей. In Daniel chapter 3 verses 15 to 17, Даниила 3 глава с 15 по 17 стихи. you will read about that time when it came where they are going to be thrown into the fiery furnace. Вы прочитаете о времени, когда их должны были бросить в раскаленную печь. I'm sure you all know the background story, Я уверен, что вы знаете всю предыдущую историю, don't you? верно? So since you all know the story, Так как вы все знаете историю, I don't need to go from the beginning. мне не нужно рассказывать ее сначала. Let's go to the main point. Перейдем к главному. The main point is they are going to be thrown into the fiery furnace. Главное, их собирались бросить в раскаленную печь. So now there was one final dialogue battle that takes place between Nebuchadnezzar and the 3 youths. Происходит последний горячий разговор между Навуходоносором и 3 юношами. Nebuchadnezzar very defiantly told the 3 youths, Навуходоносор очень надменно сказал 3 юношам: "Let me see how great is your God. «Дайте мне увидеть, насколько велик ваш Бог. Let me see which God will come and save you from my hand." Покажите мне, какой Бог придет и избавит вас от моей руки». So that was the defiant, arrogant, prideful talk of Nebuchadnezzar. И это был надменный, напыщенный, гордый разговор со стороны Навуходоносора. Now I want you to look at the answer of the 3 youths. Теперь я хочу, чтобы вы посмотрели на ответ 3 юношей. Turn your Bible to Daniel chapter 3. Откройте Даниила 3 главу. Look at verse 17. Посмотрите 17 стих. This is what they said. Вот что и сказали. If this be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of your hand, O king. Бог наш, которому мы служим, силен спасти нас от печи, раскаленной огнем, и от руки твоей, царь, избавит. Now look at the statement these 3 boys made. Посмотрите на заявление, которое сказали эти 3 юношей. The furnace has been heated up 7 times. Печь была раскалена в 7 раз сильнее. It is the king of the land who's talking to them. С ними говорит царь страны. The king has made a new law Царь принял новый закон, that those who do not bow down to worship the idol will be killed. что те, кто не склонится и не поклонится идолу, будут убиты. A law of the land. Это закон страны.
But in the midst of the law that was against them, Но посреди закона, который был против них, they were not fearful. они не боялись. This is how you need to read very closely that passage. Поэтому вам нужно очень внимательно прочитать этот отрывок. They were very calm when they answered the king. Они были очень спокойны, когда ответили царю. Why were they able to be calm? Почему они смогли оставаться спокойными? Because of their unwavering trust in God's ability to protect. Благодаря их непоколебимому упованию на Божью способность защищать. Secondly, let's look at the prophet Daniel. Во-вторых, давайте посмотрим на пророка Даниила. In Daniel chapter 6. Даниила 6 глава. Another law has been enacted in the land. Еще один закон был принят в стране. Now this time is quite similar to the first law. В этот раз похожий на первый закон. Nobody should pray to any other god except to the king. Никто не должен молиться никакому другому богу, кроме царя. How can that be translated to today is like this. На сегодняшний язык это можно перевести так. Nobody should pray to any other god except the god that the government appoints. Никто не должен молиться никакому другому богу, кроме того, которого назначит правительство.